Вот моя Гошенька. С мая месяца она приходит, и я ее кормлю. Умничка. Я вчера прогуливалась, ее обижали вот эти вот вороны, которые ее тут караулят. Вот они меня боятся, даже иногда взмаха пальца. А вчера они ее били. Скажу честно, я как сумасшедшая орала, отгоняла птиц. Народ на меня смотрел и понять не мог. Чё ж, вот она сейчас, вот она смелая, вот она пошла. Видите, какая умница моя хорошая. Иди еще покушай, иди покушай, иди. Иди покушай, Гошенька. Вот она клюв чистит, показывает, что она поела. Ну что ж, поела, значит поела, моя хорошая.